Коми народная сказка «Медвежьи няньки». У одной медведицы было 3 медвежат. Трудно приходилось ей с малыми. То один, то другой медвежонок заревет, то Мишенька меньшой заплачет. Вот медведица и говорит медведю: «Коли не достанешь 3 нянек, я от тебя на 9-е болото сбегу». Испугался медведь, созвал зверей и птиц, принялся советоваться с ними, где найти нянек для медвежат. Не знали звери и птицы, только одна лиса ведала, где нянек найти. Говорит лиса: «В лесной избушке живет охотник. У него есть 3 дочери. Младшая – стряпуха. Такой сувр изготовляет, только выпьешь глоток, захмелеешь». «Ну что ж, девушка подходит в няньки!» – заревел медведь. А лиса продолжает: «Средняя хорошо поет, только прясть начнет, только песню заведет, даже вьюга перестанет выть». «Ну что ж, и средняя нам подходит!» – зарычал медведь. Лиса продолжает: «Старшая сестра умница, кого хочешь уму-разуму научит». «И это нам подходит!» – заревел медведь. Пошел медведь в чащу. Там под старым мухомором жила Йома. Как узнала, в чем дело, так подарила медведю Лукошка веретенца шелковый клубок и сказала: «Эти вещи непростые, а волшебные. Они помогут заманить девушек в берлогу». А 3 сестры ни о чем и знать не знали. На заре собралась младшая в лес по ягоды. Говорит ей старшая: «Не ходи, сестрица, сегодня совы в лесу кричали, волки выли, знать Йома какую-то беду добрым людям готовит». Не послушалась младшая, пошла в лес. Вдруг увидела, по земле Лукошка катится. Догоняет девушка Лукошка, а догнать не может, ведь волшебное оно, Йома его сделала. Вдруг Лукошка прыгнула под корни корявой сосны. Девушка за ним и очутилась в медвежьей берлоге. Так стала она медвежьей нянькой. На другое утро собралась в лес средняя сестра. Говорит ей старшая: «Останься дома, сестрица, младшая заблудилась, и ты можешь заблудиться. Сегодня совы кричали, медведи ревели, волки выли, а Йома плясала на лугу. Не ходи, посиди в избе, я сама младшую найду». А средняя в ответ: «Очень надо мне в душной избе сидеть. Лучше стану прясть у лесного ручья, вместе с птицами петь». И ушла. Вдруг увидела, катится веретенце. Побежала за веретенцем девушка, догоняет его, да никак не догонит. Оно полетело под корни корявой сосны. Девушка прыгнула за ним и очутилась в берлоге. Так и она стала медвежьей нянькой. Собралась медведица на охоту, наказывает девушкам: «Смотрите за моими медвежатами! Ты, средняя, ребят, песней убаюкай, без дела не сиди. В избе прибери, а ты, младшая, обед приготовь». Медведица ушла. Средняя сестра принялась в люльках укачивать медвежат, а в это время младшая пошла в чулан, где хранилась сушеная малина, съедобные корни, дикий мед, и принялась готовить обед. Медвежата заснули. Средняя вышла сени подметать, запела песню, а сестра подхватила. Подметает средняя сестра сени, готовит младший обед. Обе горючими слезами заливаются и горькую песню поют. Бежал мимо берлоги баран.
Услыхал жалобную песню, понял, что девушки плачут, и заблеял у порога. Младшая сестрица не могла от печки отлучиться, а средняя выбежала из берлоги и рассказала барану, что с ней приключилось. Баран выслушал девушку и говорит: «Садись на меня верхом, я отвезу тебя домой». Села она верхом на барана, и он побежал по лесу. Вон и опушка виднеется. А в это время медведь с медведицей с охоты возвращались. Увидали они девушку верхом на баране, погнались за ними. Кинулся бежать баран, что есть мочи. Свалилась девушка на траву, притащила ее медведица в берлогу и опять работать заставила. Снова собрались медведи на охоту и привязали среднюю сестру к люльке, заколдованной веревкой. Ту веревку сама Йома вила. А младшей сестре медведица наказала: «Не вздумай бежать! Твою сестру догнала, и тебя догоню!» Ушли медведь с медведицей. Младшая сестра пол подмела, принялась обед готовить, а средняя медвежат качает и поет вместе с сестрой свою жалобную песню. Поет, слезами обливается. Бежал мимо бойкий бычок, услыхал песню и заглянул в берлогу. Вышла к нему стряпуха и рассказала, какая с ней беда и с ее сестрой Певуньей приключилась, и как баран ее сестру спасал, да не спас. А бычок замычал в ответ: я бычок, просмоленный бочок, затопчу зверей ногами. На меня садись верхом, отнесу тебя в твой дом». Средняя сестра и говорит младшей: «А и правда, поезжай, сестрица, будешь на воле, приведешь сюда охотников, и я счастье увижу». Вскочила младшая верхом на бычка, и полетел он по лесу. Вот вдали завиднелся родной дом, а в это время показались медведь с медведицей. Хотел бычок их рогами забодать, да промахнулся и угодил в старую березу и застрял. Рявкнула медведица и потащила младшую сестру домой. И опять работать заставила. Больше медведи из берлоги вдвоем не отлучались, а старшая сестра дома с отцом оставалась и очень жалела сестер. Медведям страсть как хотелось заманить в берлогу третью няньку, чтобы она научила медвежат уму-разуму. Разные приманки брал медведю Йома и бросал их старшей под ноги, да она на эти приманки не попадалась. Услыхала старшая сестра, как жалобно мычит бычок, смоляной бочок, пошла в лес, помогла ему освободиться. Бычок рассказал ей, где ее сестры. Девушка просит отца: «Пойду, батюшка, выручать сестер, ты обо мне не беспокойся. Человек перехитрит и зверя, и птицу». Отец отпустил девушку. Она побежала, влезла в медвежью берлогу и говорит медведю с медведицей: «Здравствуйте, хозяева! Я без сестер соскучилась, к вам по доброй воле пришла, научу вас уму-разуму». Медведица усадила старшую за стол, принялась подчевать, а девушка велела сестрам ни в чем медведям не перечить. Средняя теперь без устали песни поет, медвежат качает, младшая варит сур, ягоды с медом растирает, а старшая обучает медвежат лесным наукам. Не нарадуется медведь с медведицей. Глядит медведица на трех нянек, не знает, чем их отблагодарить. «А нам ничего не надо, — говорит ей старшая, — а вот отцу нашему пусть медведь отнесет 3 сундука с подарками». Согласились медведи, сделали сундук, а старшая туда младшую сестру посадила, заперла сундук и сказала медведю:
Смотри, не заглядывай внутрь, у меня глаза зоркие, я далеко вижу. Потащил медведь сундук, ох и тяжелый. Только внутрь хотел заглянуть, а девушка говорит из сундука: «Все вижу синими, все вижу зоркими, все вижу большими глазами». Испугался медведь, дотащил сундук, за другим побежал. Взвалил сундук на плечи. Ой, да чего тяжелый! Только хотел медведь заглянуть в сундук, как средняя закричала: все вижу зоркими, все вижу большими глазами». Испугался медведь, дотащил и второй сундук, бросил на пороге избушки, домой вернулся. А в это время старшая сплела для медведицы пояс. Надела медведица пояс, пошла поглядеться в реку. Медвежат старшая по ягоды послала, а сама взяла 3 ступы, одела их в расшитые рубашки и алые сарафаны, брови им навела, щеки нарумянила, глаза нарисовала, поставила ступы на скамейку. А потом старшая сама в сундук полезла. Вот медведь вернулся, устал, отдохнуть хотел, а девушка из сундука говорит: «Мы, няньки медвежьи, 6 глаз за тобой глядим. Неси сундук, не то не станем нянчить твоих медвежат». Закряхтел медведь, взвалил сундук, донес до избы, а сам в берлогу вернулся. Следом медведица пришла, и медвежата прибежали. «Эй, няньки, давайте есть!» А ступы молчат. Рассердился медведь, толкнул одну ступу. Покачнулась она, да как стукнет медведя по носу, у того искры из глаз посыпались. Заревела медведица: «Эй, нянька, песни пой!» А нянька молчит. Обиделась медведица, толкнула ступу, а ступа качнулась, да как хватит медведицу по лбу, у той шишка вскочила. Бросились медвежата к 3-й ступе. «Эй, нянька, научи нас уму-разуму, чтобы мы умнее тебя стали и твоих сестер наказали». Но и на эти слова ни слова. Разозлились медвежата, стали толкать ступу, а ступа упала и чуть не придавила медвежат.